Доброго ранку. 22 червня виповниться 70 років від початку Великої вітчизняної війни. Про це знято чимало фільмів. Незабаром екранізують ще одну подію матч смерті. За офіційною версією, 9 серпня 42-го, в окупованому Києві на стадіоні Зеніт динамівці зіграли з німецькою командою Флакельф. Тоді німці вимагали нашого програшу, але кияни відповіли перемогою 5-3. Після гри всі 11 футболістів опинилися в Бабиному ярі. Про сам фільм і взагалі про патріотичне кілька. говорим Говорим с продюсером фильма Дмитром Куликовым. Доброе утро. Доброе утро. 3 июня начались съемки фильма «Матч» в Украине. Почему вы выбрали именно этот эпизод Второй мировой? Вы знаете, мне кажется, что такие события, вот как матч киевского «Динамо» против оккупационных команд в Киеве 1942 года, заслуживают особого внимания. Прежде всего потому, что на первый взгляд у этих людей, которые выходили на матч, играть против э, врагов, против оккупантов. Не было никаких мотивов упираться, побеждать. Наоборот, все указывало на то, что нужно выполнять распоряжение новой власти, нужно налаживать новую жизнь, новый порядок. Фронт катился к Сталинграду, германская пропаганда говорила, что до конца войны остался месяц не более. Э, на территории Киева массовые расстрелы бабияр, яр два* лагеря смерти дарница Сырец. все говорит о том что в общем надо бы сдаться успокоиться и думать только о том как сохранить свою жизнь и вот в этой атмосфере наши с вами предки наши земляки находят в себе какие то моральные силы душевные да, для того чтобы сказать нет мы люди нет мы будем Поступать так, как мы считаем нужным. И мы будем побеждать, и мы будем выигрывать. Вот мне кажется, что этот феномен того, где мы берем силы победителей в себе, он очень важен. Поэтому мы и взяли за этот фильм. Скажите, а вот чего будет больше? Военной истории или человеческих взаимоотношений? Э, ну, вы понимаете, военной истории как такое будет совсем мало, хотя. Динамовцы, прототипы наших героев были призваны все на фронт, и они оказались в Киеве случайно. Это не то, что они здесь прятались от войны. Кто-то был ранен, кто-то выходил из окружения, и они добирались к себе домой. И э, вся команда состояла не из одних динамовцев. Там было 8 человек динамовцев, и были игроки других киевских команд. Э, поэтому не столько будет война, сколько будет... Тема, которой советский кинематограф почти не уделял внимания. Жизнь на оккупированных территориях. Угу. Что это такое? Что такое новый порядок европейский, который обещали принести сюда фашисты? Как люди это воспринимали? Как, менял, как менялось их отношение? Ведь не секрет, что были и те, кто встречал немцев с цветами. А что они думали потом через год, да, после оккупации ну, да. эти люди, поменялись ли их точка зрения на это, это все очень интересно. Поэтому э, не столько о войне, сколько о такой теме, которую мы никогда раньше в кино не обсуждали. А любовь будет? Любовь будет обязательно. Ну и у нас такие исполнители главных ролей, у нас мужскую главную роль играет Сергей Безруков, Безруков? а женскую Лиза Боярская, поэтому да, я думаю, что сильный, конечно. Как вы подбирали актеров? Ну, вы знаете, очень интересно. Мы говорили как раз на пресс-конференции по поводу открытия нашего съемочного процесса, и это сами актеры сказали, что им очень понравился сценарий. Фактически, когда они прочли сценарий то Элиза и, и Сергей, они буквально загорелись желанием э, сниматься в этом фильме. Ну и вот для нас, как для продюсеров и для режиссера Андрея Малюкова, это было очень важно, когда актер на самом деле из-за содержания картины, а не по велению контракта, да, хочет сниматься в кино, поэтому... То, что актерам очень понравилась эта история, это очень здорово. Но в матче будут очень огромные массовки, непривычные для украинских съемок. Но все-таки и в Киеве, например, очень много домов с кондиционерами, где вы искали такие места. Сложно? Все очень сложно, потому что подготовительный период был большой. Фактически только в Киеве мы готовились начиная с февраля месяца, да, вот до июня. Все равно нам придется выезжать на экспеди... в экспедицию в Харьков где-то на неделю, потому что исторической застройки в Киеве практически не сохранилось. Например, мы очень хотели снять единственное здание на Хрещетике, которое сохранилось, это здание ЦУМа. Угу. И вот наш оператор Сергей Михальчук... Облазил это здание со всех сторон, он искал возможности все-таки снять его, не получается. Не получается настолько все уже с современным э, дизайном, все, скажем так, загажено, да, mm -hmm. для с точки зрения исторического кино загажено, что мы решили, что мы семь дней все-таки будем снимать э, в Харькове, потому что там больше живой натуры. А где сам стадион будете снимать? Стадион будем снимать тоже, к сожалению. Мы сначала хотели снимать стадион «Старт», который был историческим местом событий этих. Но получается, что окружение стадиона – это такая микрорайонная пятиэтажная, девятиэтажная застройка, и она будет попадать в кадр. Мы ничего с этим не можем сделать, поэтому вход стадиона старт мы будем снимать вот колонны да, которые все уже знают хорошо а сами футбольные матчи мы будем снимать в городе васильков там есть фактически аналогичный стадион прекрасно подходящий для съемки ну вот если говорить вообще о патриотических фильмах то скажите а вот готовы ли зрители оценивать по достоинству такие фильмы сейчас? Ну, вы знаете, я не могу, я очень не люблю, когда кто-то гов говорит о других, да. Народ этого не поймет, зритель не придет, mm -hmm. или зритель придет. Я не могу судить об этом, да, но с другой стороны, я понимаю, что это очень важно и для Украины, и для России. Вот сегодня у меня был эфир на Эра. и там позвонил слушатель, который сказал, а что вы, зачем вы снимаете это кино? Ведь уже у нас тут прошел процесс дегероизации. Я очень удивился, когда ну, гражданин наших стран, опять же, или Украины, или России, неважно, говорит, а я рад дегероизации нашего прошлого. А чему здесь радоваться? Ну ты можешь радоваться дегероизации, тогда нужно уезжать в другую страну и там жить. А каждой стране нужны свои герои. И я считаю, что киевские динамовцы и киевляне в годы войны – это герои. И о них стоит рассказывать и народу, который является наследниками этих героев, следует о них помнить. Ну, как известно, бюджет фильма «Матч» – 10 миллионов долларов, да? а Как вы считаете, вот государство должно ли финансировать такие патриотические фильмы исторические? Ну, я вам скажу так, что мы этот фильм смогли запустить только благодаря государству, в данном случае российскому, потому что вот наша компания участвовала в отборе восьми лучших компаний в России, которым была...